такая кисочка у нас на работе приходит покушать. И я присела, а она нагло запрыгнула мне на руки. Вот такая кошечка. Да, скажи. Гуляю сама по себе. Что хочу, то и делаю. Хочу, на ручки залажу. Хочу, хожу, хочу, лежу. Вот эти мне кошки нравятся, что они свободны. Они не служат хозяину, как собаки, и они живут по велению своей души, так, как хотят.